Или кто-то с фабриковал от окна, либо кто-то дал денег прокуратуре. Тимофеева. Da, eu reprezint pe doamna Timofeev din simplu interes, că eu am hotărât în principiu că nu o să mă mai duc în judecăți. M-am săturat de tâmpenii procurorilor și judecătorilor din Republica Moldova. Dar când am aflat că doamna Timofeev este amenințat copat ca dosar, copat termen ca să mă stăie la pușcării. Și e eliberată recent. Da, e eliberată recent din cauza și i-au făcut. Ea, în viața ei, a avut ocazia să aibă 4 dosare penale, toate fabricate. Și ăsta e unul dintre ele, da? Asta e ultimul dosar, deoarece, de ce e ultimul? De celelalte ea a încasat pedepse, indicate în... Cumulate și au stat câte 8 ani închise. Și au stat 7 ani de zile la pușcărie, unde a devenit invalid de gradul 2, a rămas fără dinți, e doamne ferește, da, probleme, abia se miște. Da, probleme spate și tot așa, da. Bun, și acum ce se examinează? Și acum se examinează unul din acele dosare dejungate din primul ei dosar, care l-au făcut cei de la CCC, atunci erau CCC, Direcția Spălare de Bani, și ei au dejungat din acel dosar, asta e a patra parte, s-a dejungat, unde au mai dat sentințe. Tot se pare inculpat, da? Da, și... În acel prim dosar, doamna Timofeev s-a dovedit a fi ultima, adică îndinuită, cronologic, mai bine zis, ultimul țap ispășitor, că ceilalți au fost în principiu eliberați, care trebuiau să poate stăi la pușcărie, dar încă și acolo nu-i dovedită vina lor. E ceva oribil dosarul cel. Le-au făcut băieții de la spălare de bani, care... Cum? Eu cred că ei ce au făcut? Dintr-un dosar au făcut 4, ca să aibă mai multe, știi... De raportat. Importat, da, să-și dea mai multă importanță, să primească și premii și epoleți și pentru a raporta că au multe dosare, au lucrat, au asudat. Inițial, doar ei în dosarul acela, primul care l-au făcut, au scris persoane respective care au venit la dânsii să-i deblocheze contul, că CCC-ul nu are nimic comun cu această sumă de bani și acesta e litigiu civil și se ducă ei în judecată. Există scrisoare oficială, în dosare, la pagina, nu mai țin minte care, dar... CCC-ul e actualul CNA. CNA-ul, da, actual și iată băieții de la actualul CNA, în principiu tot aceiași oameni care erau atunci, i-au făcut dosarul și acum nu știu care e procuror, că procuratura anticorupție susține învinuirea. Și iată eu în ședința trecută le-am zis că oameni buni, retrăgeți-vă învinuirile. Sau o să deveniți, făcut în cazul Platon, sau o să deveniți complici acelor care au fabricat dosarul ăsta, că voi... De ce? Ia uite, toți, și procurorul general, toți procurorii. Și la televiziuni atâtea minciuni toarnă despre activitatea procuraturii, în mare parte 80% din activitatea procuraturii, până în prezent, ultimii cel puțin 10 ani, a fost ilegală. Ilegală. Orice dosare al ridici, eu am studiat mai mult de 100 dosare, majoritatea din ele sunt fabricate, dar nu majoritatea mare. De ce? Pe motiv de incompetență profesională sau de realitate? Le se cerea, în primul rând, să facă unele dosare. Majoritatea dosarei le făceau ca să-și facă carieră și pentru bani. Înțelegi? Și din datorită necompetenței. Pentru că, iată, eu acum mă minunez. Domnul procuror general a declarat că nu-l poate trage la răspundere pe Platon sau pe orice, cât fără consimțământul autorităților ucrainieni. Ce este o prostie. Pentru așa ceva el într-o țară civilizată zbura din funcție. De ce? Pentru că are dublă cetățenie sau faptele din dosarul au fost în ambele țări? Orice cetățean, n-are, orice persoană, fără cetățenie, cu cetățenie de măcar de 10 cetățenii și a Statelor Unite și a Marii Britanii, dacă săvârșește crimă în Republica Moldova, poate fi tras la răspundere penală, fără nicio problemă, în Republica Moldova. Altă problemă, că după aceea el va fi condamnat, autoritățile țării respective, de exemplu, americanii, întotdeauna cer cetățenii lor să-i ții la ei. Da, racheta penală poate fi dusă fără nicio problemă de autoritățile respective țării. Și asta este o practică mondială. Altă problemă, că dacă poate, dacă se stabilie că ceva este legătură cu Statele Unite, poate, sau cu, mai știu eu, dacă, dar eu nu cred că cineva de la Ministerul Externe sau Ministerul Justiției a Ucrainei putea să zic, băi, nu-l trage la răspundere pe... Bun, dar în cazul Timofeev, zici că trebuie dosarul ăsta anulat pentru că a fost examinat odată? Da, sau pentru odată? Că... E,
în primul rând, că au fost examinat de acum, circumstanțele respective sau cel puțin trebuia să fie, dar ele au fost examinate. Dar acolo nu există crimă în general în dosarul acela. Problema constă în aceea că ea este învinuită din faptul că a primit, că din Statele Unite au venit niște bani și că banii ăștia au venit pentru ea, dar n-au venit pe numele ei. Și ăștia de la CEU niciodată n-au stabilit cine din Statele Unite a transmis banii aceia. Și cum acolo s-a început de la 500 de mii de dolari. Și că i-a trimis o firmă pe numele unei persoane din Republica Moldova, o firmă din Statele Unite. Dar acolo nimeni n-a stabilit. Dar cum a transmis firma aceia banii? Și problema principală a rămas, dar unde-s acum banii aceia? Sau la momentul respectiv? Că au mai venit vreo 3 avocați din Republica Moldova. Adem că ne cheamă, ați povestim după. Da, e. Procuri din Statele Unite s-au prezentat că ei trebuie să primească banii ce. Traducător. Eu sunt locul procurorului general. Mesager. Cine trebuie de pușcat? Nu pușcăm pe nimic, că e interzis. Eu am și de astea metode staliniste. Vă leu. Discut mult. Pe fapt. Vinovat, nevinovat. Periculos. Asta ce? Mască verde. Bună ziua! Un activist cinic vrea să asiste la ședință. Vrea să mă facă de aici. Cunoscut în spațiu public. Și doamna Timofeeva este prezent, interpretul judecătoricișnău Sfântului Vendor Valeriu Ivanu este prezent, a mai participat în ședință verificată. Suntem în componența celorși complete judecătate. Prezent domnul Oleg Urega, de la Curaj TV. Dumneavoastră filmați la început și la sfârșit noi cunoașteți drepturile. Ședința publică, asistați, reconectați. Și ședința verificată este prezent acuzătorul de stat astăzi. Prin intermediul judecătoricișnău Sfântului Buifani, la data de 20, în a 10, domnul Buifanul la 10, 59, a decis cer de amânare, domnul procuror, în legătură cu aflarea în concediu medical, solicit respectuos amânarea ședinței pentru altă dată. Cu prezentarea în fond a cauzei penale. Totodată rog să coordonez telefonic data următoare ședinței de următoare circunstanțe, cu instituții, posibilitatea de a continua adunare cauze. Domnul Valeriu, Deci, în danul случае ставится вопрос о возможности проведения заседания. Ministerstvo nu ascultă. Domnul președinte, dacă domnul procuror va prezenta, ca prezentația va prezenta și data viitoare, poate documente, tablete, faile, bază, procuror te stabil. Trebuie să amânăm, dar până amânăm, vreau să soluționăm problema cererii mele de a cere dosarul cel, primul dosar. Nu putem fără domnul procuror. Nu putem, dar ne jucăm de... Am înțeles. Просто спрашиваю, что другое, что можно без прокурора. Dar ce numai de procuror depindea procesul ăsta? Nu ziceai că trebuie să mai vină și un martor? Păi dacă nu martorul, e procurorului. A, dacă venea procurorul, poate că aducea și martorul. Aducea și martorul, dar eu cred că ei n-a să-l aduc, că martorul acela nu mai este pentru Moldova. Și procurorul a zis că e bolnav. Cu martorul, fără martorul. Crezi că o să fie clasat dosarul ăsta, da?
trebuie să fie achitată, nu ca să doamna, trebuie să fie achitată din toate circumstanțele dosarului ăsta. Reiese, este evident că dosarul ăsta a fost dejungat special. El a fost dejungat, el durează dosarul din 2009, a fost dejungat în 2019, special. A fost dejungat, când se mai fac al patrulea dosarul Timofeev. Dar nu expiră termenul de prescripție pentru astfel de infracțiuni? Nu, pentru că acolo cu termen de prescripție nu mai... Suspendă dacă a început ancheta sau ce? Nu, există termen de prescripție, dar eu la spălare bani 243 nici nu știu ce termen acolo, dar da? Pedeapsa e mare, acolo trebuie să fie pe 20 de ani termen de prescripție, 15-20. Am înțeles. Посмотрите, милочка какая. Я перекалеченный больной человек. Хожу в суд, у меня 13 хронических заболеваний. Господин прокурор, я свое мнение выразила в суде, но, очевидно, преждевременно. Явно тянет время. Истинные преступники... А какой у него интерес тянуть время? Объясню. Он рассчитывает на какой-то прием. Возможно, выдернуть и обработать какого-нибудь из свидетелей. Есть основания полагать, что они все за границей. А как зовут прокурора? А как зовут прокурора? До сих пор не знаем. Он в личной беседе. Злюка Гадюка, да? Судья назвал сейчас прокурора. Да, я тоже. Но я очень хочу узнать фамилию прокурора. Если вы его имя не знаете, то вы не можете знать, почему он не пришел, почему он тянет время и так далее. Вы можете... Обвинительное заключение подписано другим прокурором. И данный прокурор... Сказал, я ни при чем, вот здесь, в коридоре, вы все, слушайте, я только поддерживаю обвинение. Ну, обязан как ты, по как закону? Ты можешь поддерживать? Нет, не обязан. Не обязан? Он обязан законное. Не любое обвинение. Есть у них, вот они вообще не знают, и давно не читали, видимо, кодекс уголовно-процессуальный. Есть у них, я вот назову еще раз, когда-то я называл, пункт 3 статьи 1 Уголовно-процессуального кодекса, где написано, что каждый прокурор и каждый судья не должен допустить, чтобы люди были осуждены невиновны. Вот. Это они вообще задача, игнорируют эту статью, да. Этот пункт 3 статьи 1, в том числе и генеральный прокурор, и абсолютно все. И вот этот прокурор, который участвует в этом деле, он рад бы уйти от этого дела. Потому что он знает, что здесь все незаконно. Скорее всего, знает, если он компетентный, хоть немножко. Но вот выше уровня третьего курса юридического факультета. Но он не может из-за солидарности, которая царит в нынешней прокуратуре. И вот и господин Дьяков, бывший прокурор, и господин этот Медведган ходит на телевидении, врут людям, что прокурор генеральный, он почти никто, он не знает, что творится в прокуратуре, он и не должен знать, он как бы администратор такой, делит деньги. Да. На самом деле генеральный прокурор это отец и мать всех прокуроров. Конечно. Он может сделать с каждого прокурора все, что захочет. Есть, вот они игнорируют абсолютно пункт 3 статьи 1 и статью полностью, статью 53 с индексом 1, где написаны все обязанности генерального прокурора, вообще вышестоящих прокуроров и их отношения с нижестоящими. То есть, в принципе, еще раз повторяю, я через твои возможности говорил, что любой вышестоящий прокурор может дать любые указания нижестоящих прокуроров в письменном виде, любые, и может отнять у него дело, передать другому прокурору в соответствии. И это хорошо или плохо? Это хорошо. Это хорошо для того, вот он был. Но они не делают никаких письменных указаний. Ага. Они все устно делают. По телефону? Если, да. Телефонное право работает? Нет, какой телефон? Иди ко мне, иди сюда. Ты же, вот я прокурор, допустим, буйканский прокурор, начальник по всем прокурор Буйкан. Я иду на работу каждый день, да? Что я там делаю? Что я думаю, что я изучаю дела? Я вызываю подчиненных, да. И вон, иди сюда. Как у тебя там дело? Сколько ты там придумаешь, ты, чтобы получить, за сколько давай годов делиться, да? Будешь требовать в суде и так далее. Вот примерно так у них. Или кто сверху позвонил, попросил. Может, нет, этого надо, этого не надо. Сейчас, Изабелла говорю, они сейчас не ходят. Такого нет. Не звонят. Они говорят, давай вот встретимся. Вот они так говорят, давай встретимся там. Порешаем. В ресторан, да. Вот давай пересечемся. Вот так. Правильно.
тогда решайте. Я хочу добавить еще один момент. Вот смотрите. Я своевременно обжаловала действия органа уголовного преследования, прокуратуры. По статье 313. Оно по первый раз рассматривалось без меня вообще. Без адвоката, без меня. Отказали. Ну, так они себе решили, что все законно. Липовое дело они посчитали законным. Я обжаловала в курсе для опелки ШНЛ. Вернули на новое рассмотрение, и оно попало к господину Попухе. Серджио год, бедный судья по инструкции, господин Попуха, отодвигал это дело и так, и так, и так. Да. Пять раз я обращалась к председателю суда Кишинеу, и его заставили рассмотреть. Как же он рассматривал? Подожди здесь. Вот да. Верховный суд трижды отменял, трижды отменял решение апелляционной палаты по ее делу. Да. И только после того, как ей сделали еще одно уголовное дело, в течение года дали 10 лет, и Верховный суд уже в четвертый раз дал ей 10 лет по другому, по первому делу. Уже, вот представь себе, да. Как вот решаются вопросы. И дело до сих пор это продолжается. Я вот передал президенту и всем, и председателю парламента, и министру юстиции, одно обвинительное заключение, составленное в Дроке. Вообще там это похлеще, чем мои обвинительные заключения по Изабелле, еще похлеще и так далее. Я собираюсь на прием к тому, кто будет генеральным лично. Я буду добиваться встречи с генеральным. Когда в следующем будет, году, да. Не знаю, кто будет, тот будет, к тому и пойду. Но вернемся к 313-й. Нарушены все абсолютно положения о попадании дела в суд. Никакие нормы, ничего не соблюдено, и тем не менее господин Попуха ухитрился провести одно заседание, выслушал только прокурора, что он забыл обвинительное заключение, перенес. Прокурор принес обвинительное заключение, и ни на один вопрос, поставленный к суду, господин Попуха не ответил, отказал. Сейчас ждем курса де апел второй. Вот, и вот перед тем... Второй курса де апел по 313. И вот мы хотели... Как она сюда попала? Мы как она тут сюда залетела? Вот мы хотели созвать пресс-конференцию. Я, Изабелла, еще три человека, которые вот, в ряд там... Другие дела, да? Помещаются, да. И рассказать, как вот они проводили расследование, как люди сидели, сажали, и как отбирали... Особенно вот в Аргееве отбирали бизнес у людей после того, как туда пришел Шор и Плохотюк. И не удалось. Я отложил эту пресс-конференцию, потому что вот мне позвонили, я тебе сказал утром, что вот генерального прокурора должны арестовать. То есть его не арестовывали еще, но уже люди знали, что должны арестовать, и сообщили мне. Спросили, если я знаю. Я сказал, что не знаю, но поинтересуюсь. И представь себе, включая телевизор, идет заседание высшего совета прокурора. Проведено было абсолютно без всех возможных нарушений, которые можно было провести в результате такого заседания. Там все было нарушено. Представь, компетенция людей, которые там заседали. И представь себе, что на мою жалобу на генерального прокурора ответили, что мы не можем рассматривать такие, не уполномочен этот высший совет прокуроров рассматривать такие жалобы. Хотя... Но это по-другому делу, не по Изабелле Тимофеевне. Дело не в этом. А вот так по моему делу, то же самое, в принципе. Я писала 7 лет, и все время рецепт ответа прокуратуры одинаковый. Не нашли состава, не подтвердились. А как оно может подтвердиться, найти состав, если вы не работали со мной? Не работали с документами, не прикоснулись ни к одному документу, доказывающему мою коллегу, позицию. И тот сказал, что неправда. И сказали, что надо ее... Коллега сказал, дать ей 10 лет, и все. И все. Вот представь себе. Вот мы так и решили. Давай. Вот сейчас они арестовали Попова, зам генерального прокурора. Руслана, да. И Стояноглу, и Попов должны были уйти со своих должностей. Они должны, может быть, сидеть по другим статьям вообще. То есть, допустим, если бы арестовали его по статье 284, то есть создание и участие в криминальной группировке, о, я бы был согласен, пусть сидит. Но когда его арестовывают за незаконное обогащение, богатырь или чита, зачем ты его сажаешь? Он уже обогатился. Да.
Ты можешь по документам тоже все это доказать, если ты компетентный. Mm-hmm. Зачем? Надо Отними было, у него может быть, даже в тайне надо было все это расследовать и потом предъявить ему сразу обвинение со всеми доказательствами и не арестовывая. Вот как в Румынии арестовывают в последнее время, раньше арестовывали особенно, только после того, как высшая судебная палата выскажется окончательно. Вот тогда берут людей. А у нас, я вижу, ребята начали продолжать практику плохотника. Я абсолютно согласен, что Стояногло должен был уйти. Но я абсолютно не согласен с тем, как его арестовали под камеры и так далее. Но в принципе, понимаешь, Стояногло заслуживает такую участь, потому что вот он наконец-то поймет. Это его система, да? Он участвовал в такие схемы. Как его подчиненные работали в последние два года, особенно при нем. И он вот стал жертвой своих же методов, да. Собственной структуры, собственных подчиненных, понимаешь? И вот здесь все ребята сейчас дрожат и ждут, а что будет? Кто следующий? Договоримся с властью или нет? Вот судьи мне говорят, что вот судья начала выносить законные решения и приговоры. Я говорю, они уже сейчас... Только сейчас начали не выносить. Не прошло и 30 лет. Да. А вот когда... Своевременно. Плохотнюк дал команду... Что вы ожидаете в этом деле? Я хочу вставить еще два слова. Вот я все упираюсь. Для чего нужна 313-я, когда на основной вопрос господин Попуха не ответил? Я ставила вопрос так. Идет речь о привлечении заведомо невиновного лица к уголовной ответственности. Это тоже статья, по которой прокуратура должна была ответить. Никто не смотрит и не читает статьи. Вот я убедился. Сам генеральный прокурор не читает. Его весь этот... Сейчас пришел министр юстиции, да? Новый член высшего совета прокурора. Он тоже не прочитал. Я ему послал мою жалобу. Он, видимо, даже не дошло до него. Они творят, что хотят, без оглядки на закон. Вот в чем проблема. А что она ожидает? Она боится. Я боюсь. Я ожидаю, что ее оправдают и должны оправдать. Я сделаю все возможное. Я не пойду ни в какой суд. Но могут арестовать, да? Думаю, что не могут. Но, в принципе... Если у нее судимость есть, она освобождена условно. После того, мы откроем секрет. После того, как мы закончим это дело, мы возьмемся за те другие дела, которые надо пересматривать вообще. И ее оправдать окончательно. Почему можно пересматривать? Есть другие доказательства или свидетели, да? Ревизионный порядок мы уже затребовали, но отказали в первом чтении. Изабелла, сейчас оно там нет ни одного доказательства ее вины. Нету ни одного. Понимаешь? Вот я говорю, что а зачем нам беспокоиться, доказывать нашу невиновность, когда прокуроры должны доказать вину, понимаешь? Вот как это, я посмотрю, как Попову будет они доказывать, что он обогатился незаконно. Может, докажут. И понимаешь, так это я думаю, что люди начали заниматься этим делом незаконным обогащением, чтобы не заниматься ихними конкретными делами. Вот в чем проблема. Потому что незаконное обогащение ты не докажешь, пока в Конституции есть презумпция права собственности. Uh-huh. А в Конституции она есть. В Европейском суде эти люди все выиграют, даже если наши судей убедят их наказать, то есть приговорить. Молдова просто то есть такие дела, в принципе, уголовного... уголовные перспективы, как правило, не имеют. Значит, показуха. Показуха. За редким исключением они смогут доказать, если у них прокуроры смогут доказать. А если у стороны будет хороший адвокат, никогда не докажет. Я согласен. Добросовестный участвовать адвокат в этих делах и защитить Попова и Стояноглу по их делам. Потому что уже знаю, вижу, что прокуроры, которые защищают Стояногла и Попова, адвокат, который защищает его, допустили ряд ошибок. Дай Бог.